Здравствуйте, добрый день. Мне предлагают прокомментировать свои недавние видеоматериалы об одноклассниках из школы номер 2 города Якутска. Прокомментировать эти кадры меня побудило также очень теплое письмо от Юрия Максимова. Поэтому посмотрим сначала кадры с его отцом Спартаком Максимовым. Из моих автобиографических записок. Лучший ученик нашего класса Спартак с уважительным прозвищем «Трехголовый» сказал: в университете будет много учащихся с такими же способностями, как мы, маловероятно отличиться и стать учеными. ЯГУ готовит в основном учителей, я не буду рисковать и лучше пойду в инженеры. Он стал потом инженером и работал на строительстве и эксплуатации Вилюйской ГЭС. Но мы посещали с ним вечернюю математическую школу, организованную Якутским университетом, где читались один раз в неделю вводные лекции по разным направлениям математики, например, по теории множеств и линейному программированию. В конце мы получили приглашение для поступления в университет. Да, мы звали Спартака Исбас, Трехголовый. Я убежден, что если бы он поступил на физико-математический факультет, то из него получился бы ученый по математике или физике международного масштаба. В 1966 году я стал студентом математического отделения физико-математического факультета ЯГУ Якутского государственного университета. Несмотря на опасения, высказанные моим одноклассником Спартаком о том, что в университете будет много способных студентов и маловероятно стать учеными, быстро обнаружил, что эти опасения были напрасны. Я был сильнее своих однокурсников. Где же прославленные победители сибирских и республиканских олимпиад? В своих книгах по современному тангризму я посвящаю отдельные параграфы мировоззрению писателя, поэта и публициста Винокурова Николая Егоровича Урсуна. Символично, что о нем у меня сохранился кадр на фоне вечно голубого неба. На этих кадрах вы видите Петрова Дмитрия Дмитриевича, известного в частности участием в составлении первой Конституции Республики Саха-Якутия. Посмотрим теперь на кадры с Николаем Еремеевичем Алексеевым, подполковником и крупным финансовым работником. Веселый и добродушный Павел Колодезников во время выпускного экзамена. Военную службу Павел проходил в пограничных войсках в Амурской речной флотилии,
рассказывал, что китайские рыбаки часто нарушали границу. Тогда пограничники поливали их из водометов, а китайцы отстреливались из рогаток. Потом Павел стал инженером-строителем, его жена работала директором школы номер 2, потом стала начальником управления образования города Якутска. Всегда радостный Афанасий Баишев служил в группе советских войск Германии на военно-воздушной базе, потом стал врачом, погиб в машине скорой помощи, когда они столкнулись со встречной, спеша на вызов. Слева мы видим Архипа Павлова, будущего офицера танковых войск. Справа будущий инженер-строитель Юрий Муреев. Эти кадры сняты в деревне Балыктах Мегино-Кангаласского района. После окончания школы несколько одноклассников проработали в производстве в совхозе, а староста класса Люба Нахсылова стал инженером-зоотехником и всю жизнь проработала в сельском хозяйстве. На этом кадре мы видим будущего врача Тамару Кондратьеву. Возле окна сидит будущий инженер-строитель Альбина Кардашевская. Мы ее назвали четвертой шпагой России, ибо она заняла 4-е место в молодежном первенстве России по фехтованию.